Николь, ну это просто. Бурятия, восточный берег Байкала. А еще? Ну, тут, как говорится, и Google в помощь. Ребят, а я думаю, что лучше Гугла это сделает творческая команда города Костерева. Итак, добро пожаловать в край степных просторов и байкальских глубин. Республика Бурятия входит в Дальневосточный федеральный округ. Площадь региона 351 тысяча квадратных километров. Государственные языки – бурятский, русский. Столица региона – город Улан-Удэ. Население – 981 тысяча человек. В регионе проживают представители 130 национальностей. Среди них русские, буряты, тувинцы, татары, а также малочисленные народы Восточной Сибири – эвенки, сайоты и другие. На территории Бурятии, в тисках Большого Саяна и Окинского хребта, зажата пать Хибол. Это живописная 20-километровая долина, покрытая застывшей лавой некогда бушевавших тут 3 вулканов. Огнедышащие вулканы давно спят, но пугающая завораживающая красота долины является одной из самых эффектных достопримечательностей республики. Буддизм стал проникать в Бурятию с конца XVI века. В 1741 году в селе Гусиное озеро был построен первый бурятский датсан. Это храмовый комплекс, включавший в себя монастыри, образовательные учреждения, административные постройки. Он действует и в наши дни. С распространением буддизма в регионе развивались книгопечатание, искусство, популяризировалась литература. На сегодняшний день бурятские датсаны – это еще и аутентичные архитектурные памятники, которые придают местной культуре особенный колорит. Бурятия вращает огнедышащим драконом и хранит вековые традиции. See